Если наш предыдущий проект по Путину, это была скорее аналитическая работа, да, то есть мы занимались прогнозированием, то в данном случае, помимо очевидной уже названной функции популяризации героев, да, продвижения их в информационное пространство, мы хотели выявить некие архетипические черты в характерах этих людей, которые их делают таковыми и одновременно являются краеугольными для национального характера. Вот. Подтолкнула нас к этому такая парадоксальная ситуация, что уже два года наша страна переживает ну, самые, наверное, грандиозные катаклизмы исторические, да, как минимум за период независимости, а на самом деле и за более долгий. Но при этом в информационном поле наблюдается странная картина, когда по-прежнему как поддерживается искусственная актуальность каких-то мифологем чуть ли не 40-х годов, а в какой-то степени и более ранних. То есть на полную, абсолютно серьезно идет полемика и в общественности, и в профессиональных кругах о, скажем так, героях вчерашних дней, которые в значительной степени уже утратили свою актуальность и должны, в принципе, переместиться в сугубо академическую среду. А в то же время героям сегодняшним, которые, которых рождает сама эта экстремальная ситуация, поскольку героев, герои всегда выходят на первый план во времена потрясения, они не появляются или они незаметны во времена стабильности. И о них говорится достаточно мало, серьезных исследований, кажется, и не ведется. Вот. Поэтому было решено сделать такую репрезентативную выморку Она не исчерпывающая, конечно, этих имен не 12, не 13, не 14, их сотни, если не тысячи, поэтому здесь как бы есть поле для серии, да, для серийности, для продолжения этого проекта. И Представленные личности, я не буду останавливаться на каждой в отдельности, но вы легко можете заметить, что в большинстве своем, конечно, это военные, это диктуется ситуацией, да, это военные или люди, связанные с военными действиями. Но ими, ими эта подборка не исчерпывается, то есть там есть и деятели культуры, и ученые, и врачи, э, вот, которые, э, которых объединяет э, один общий момент. Э, все эти люди удивили нас, скажем так, удивили проявлением каких-то неожиданных качеств в экстремальной обстановке. Поскольку обстановка войны да, ⁇ это ситуация, где человек всегда проявляет свои крайние качества, там, худшие или лучшие. Вот. И в данном случае эти люди проявили качества, которых, казалось бы, было сложно от них ожидать, поскольку все, включая военных, еще недавно были мирными людьми. Никто не ожидал, что подобное произойдет. Вот. А некоторые из них впечатляют, с другой стороны, они впечатляют способностью продолжать нормально работать в ненормальных условиях. То есть они продолжают качественно, профессионально и успешно делать свое дело.